Ну, с точки зрения тренера все-таки доволен тренер нашей команды <свистит> Линии. В принципе, мы сегодня игру поставили атакующую. Как бы игра не складывалась, но мы уже и перестроились, в принципе, по играм, которые Ю-15, Ю-17, и приняли совсем другую позицию. Нужно играть в атакующий футбол. То есть футбол веселый, чтобы нравилось и девчонкам, и эмоции, и, и голы забивали. И второе, знаете, чувство двоякое было, потому что у нас как бы сплав молодости и опыта. Девятые вот выпускницы девятого класса играют, то есть первая лига играется без возраста. Здесь Команда соперник у них определяющий там возраст. Девочки, которые закончили уже 3-4-5 лет по заявкам посмотрели. А у нас в основном это 9 класс выпускницы, то есть 2000 год. И 11 в составе 5 человек, которые выпускного вечер вчера им, они получили аттестаты целую ночь. И Забили два. Голода. Как мы со стола, с, со садкового стола до поля? И знаете, вот эти девочки сегодня проявили характер, проявили эмоции, то есть все сложилось, то что как бы и вот эти, которые 9 класс, ну выступили четвертое место, я так уже попутно скажу, что Ю 15, Ю 17, вот которые старшие, там были бронзовые призеры в 2000 году. У нас четвертое место, там немножко не это самое. А вот сплав старшего и с младшего, оно сложилось и, и задали эмоции этим девчонкам, которые помладше. То есть с этими девчатами, которые закончили, кто по каким командам, куда. Ну, направление у нас одна, это футбольный клуб Легенда. Вот а остальные будем по командам, чтобы они были задействованы, играли, жизнь продолжалась, спорт продолжался у них и, естественно, учеба. Сейчас у них загально залежное тестование, поэтому, поэтому мы им вчера пожелали удачи, сегодня, точнее, целую ночь. Вот. Ну, приятно, приятно то, что я думаю, и зрителям. и... То есть вы говорите по командам, то есть по командам э, черниговским или по, по всей Украине могут они как бы... У нас первое это направление ⁇ футбольный клуб легенда. Угу. Значит, если кто-то, значит, мы футбольный клуб легенда. Если нет, тогда мы рассматриваем другие варианты там, где первое, что им э, помогают, ну, как бы есть где им учиться. Ну, не помогают, естественно, от них все будет зависеть. А там, где они будут и учиться, и играть в футбол, то, что они любят, вид спорта. И здесь были а основной костяк, это у нас загальная школа-интернат имени Кацубинского, там, где мы Наша, будем говорить Академия А если захотят остаться в Спартаке мы, мы в Спартаке Это самое первое В Спартаке это мы за эту команду Которую вот мы включились в первую лигу Для чего? Для того чтобы Над этим мы будем работать Мы первые это чтобы оставить этих детей здесь в Чернигове угу. Это естественно И у нас вот следующая игра мы 6 числа едем во Львов Очень такая игра Приятно что сегодня обыграли лидеров Лидеров этой группы Да у них два выигрыша то есть будем бороться за, за первое место, чтобы попасть в финальные участии. У нас одни и те же задачи. То есть mm -hmm. добавилась из плав сегодня Наталья Григорьевна Игнатович, которая уже и в союзное время проиграла самая большая в самой футбольном клубе Легенда. Вот, сегодня вышла. И знаете, вот опыт средняя, вот 11 класс и 9 класс, который это. Ну, сложилось, благо, и над этим мы будем. Оно ну, это так нормально, так и должно быть. Uh -huh. И в положительные эмоции у детей, и у родителей. Главное, и да? родители сегодня были, и как-то все. И это. Uh -huh. Спасибо. Удачи. Спасибо. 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 Скажи, ты забила два гола, у вас же был выпускной, нормально все чувствуешь? Все отлично. <laughs> Лучше еще играть. Ясно. Следующая игра когда? 6 числа, да? Вы На выезде. Во Львове с кем? На Мояровске какая-то там сборная. Да. В общем, настроение боевое, да?